Немножеством картин старинных мастеров украсить я всегда хотел свою обитель. Чтоб суеверно им дивился посетитель, внимая важному суждению знатоков. В простом углу своем средь праведных трудов одной картиной желал быть вечно зритель. Одной, чтоб на меня среди облаков пречистая наш божественный спаситель. Она с вниманием, он с разумом в очах внимали кроткие во славе и в лучах одни, без ангелов, под пальмами Сиона. Исполнилось мое желание. Творец тебя мне не спаслал. Тебя, моя Мадонна. Чистейшей прелести, чистейший образец.